Всем привет, это канал X2D. Сегодня мы будем таскать железо, сдавать его. Возить его будем со свинофермы. Сначала с этого красного здания его будем возить. Короче, ребят, я присоединяюсь к вам X2D. Да, ну или просто берем. Обосраться. И не жить. Короче, это наш старый домик, вот это наш старый домик. Ставьте лайки, кто помнит его. Вот это наше первое железо, которое мы забрать собираемся. Вот это, вот это, вот это. Короче, Вот это. Железа тут вроде хватает, потом это сдадим, потому что мы копим на технику. На технику. На мототехнику. Пока не знаем на какую, потому что еще сами не умеем. Но когда будет позволять бюджет покупать, мы будем, короче, брать. Вот. Сейчас, секундочку, надо. Ставьте лайки, короче, подписывайтесь на канал. Это новое видео, в конце концов, от меня, тем более. От меня, понимаете? Это новое видео от меня. И от меня. Так, ты пересни стороны, потому что там горело. Чё, давай? Чё, давайте мы, сказал, типа, что он это, тяжелый. с паузы я сейчас поставлю и, короче, покажем вам продолжение, как мы его будем загружать, или как уже загрузили. Да, Ну все, короче, все, давайте. пока. Короче, вот мы вот это загрузили. Это продолжение видео. Вот мы загрузили, вот так вот выглядит наш танк. Кстати, Серега, а тебе не кажется, что тут раньше вот этот шифр? На это? Ну да. Че он тут творит? Не знаю. Смотри, это что, еще веревка? Ну вот мне еще... Это хороший провод, кстати. Так, пошлите забирать Его маленькие заберем, куски если железа. Потому что у нас там есть веревка, а веревка. Сейчас соберем. Я не знаю, как мы вот это все потащим. Сейчас тут по мелочи. Скорее всего, за 2 велика это возьмем. Очень прикольно. Первый раз такой. Нет, я не первый раз даю железо. Первый раз. Нет, это Серега, видишь, смотри. Вот это можно сдать, вот это надо сейчас выдернуть. Вот смотри, видишь, вот это. Так, ну все. Все, я думаю, сейчас мы еще остальное загрузим и все. Сейчас остальное загрузим и продолжим. И продолжим. Всё.